Всем привет! Сегодня мы... Ой, ладно. Ща, подождите. Ай, не вовремя как-то это зависло. Ну быстро загружается. Сегодня мы будем играть в Спрункер Ролеплей. Тут есть бесплатные морфы. Наконец-таки я могу выбрать себе абсолютно любого персонажа. Так, почему бы кого выбрать? Блин, их так много, просто сколько их вообще? Сколько их? Их много. Давайте посмотрим. А это что? Прикольно, смотрите. Здорово. Давайте кого-нибудь выберем. И... давайте ее. Вот. О, вторая фаза. Прикольно. Ой. Смотрите. Тут есть Это моя сестра-двойняшка, что ли? Ща к ней подойду. Привет. Чё скин своровал? Иди сюда. Не обращать внимания. Так. Иди сюда, я тебя догоню. Вот ты где. Вот ты где. Вот ты где спряталась. Иди сюда. Тут домик какой-то на дереве есть. Привет. В догонялки будем играть? В догонялки. Ща мы тебя догоним. Ща. Все, ты вода, догонять теперь меня. Все, меня догоняй. Не догонишь, не поймаешь. Нет. Еще одна сестра-двойняшка, только в 3D. Сколько их тут много, блин. Будем вместе, что ли, играть? Здорово. Ой, прости, что прошлась по тебе. Здорово. Класс. Скатываюсь по лестнице вся. Ой, тут такой домик классный. И вид. А это что еще за серая штуковина? Красота. Тут есть еще один этаж. Ну, без покушать никак. Давайте же посмотрим, что в этом домике есть. Пока что ничего. Да, вид красивый. Вид красивый. Тут очень прикольно. У меня нет проблем. Скатываюсь тут какие-то. Это же 2D модель. Что же я хотела-то от этого? Если бы 3D было, я бы не скатывалась, как на льду. А тут не скатываюсь. И знаете, они плоские, как бумага, смотрите. Смотри. Оп. Я исчезла. Смотрите, я исчезла. И все, я исчезла, реально, смотрите. Это как-то странно, что ли. А почему? А это нормально, то что у меня... И как-то хожу задом, что ли. Или не задом. Домик какой-то. Пойду, что ли, туда. Избушка какая-то. Тут такие не пройти, не проехать. Как? Как? Просто. Я могу залезть на этот дом. Открываем дверь. Тут гости к вам пришли. Не пройти, не проехать. Тут можно, кстати, вот так вот делать. Не, вот так вот можно делать. Она крутится. Супер спиннер. Да как пройти? Не пройти, не проехать. Никак. Ну хотя бы из окна посмотрю, что там. Ой, это какой-то... Это избушка, в которой кто-то живет. Ну, или никто не живет. Я, короче, не знаю. Ну давай. Ну уже. Прикольного персонажа я выбрала себе. Она еще и крутится, как этот спиннер. Еще там школа есть, Макдональдс. Прям все как в жизни. В жизни Спрунков. Да. Только в эту избушку никак не проехать, видно это.
наелась чего-то. Конечно, гамбургеров наешься, и не такое произойдет. Ну же, ну же. Никак не проехать, блин. Как тут shift включить? Ну. Как тут пройти? А как? Кажется, что-то есть, кажется. Реально. Сестры-двойняшки потерялись. Блин. Ну и можно как-то сломать этот дом. Я хочу туда добраться. Ну давай же, давай. О. С крыши слезаю. Ой. О, как по приколе прыгаем. Шалим немного. Какой тут дом старый, наверное. Весь в паутине, что ли. А хотя я хочу тут жить. Место проживания, я хочу здесь жить, а не это. Оставаться социальной личностью. Прям как этим. Ну же, ну. А как? Какой-то тут волны, что ли. Ну и как? Как пройти? О, кажется, кто-то есть. Кажется, есть кто-то здесь. Ну, ладно, не будем тратить время, и поэтому будем жить где-нибудь здесь. Как в этот дом забраться, в эту избушку? Неизвестно, но кажется, я же плоская. Как тут собраться? Вот, например, я вот так не могу залезть, а боком могу. Только боком не выходит у меня. Вообще. Ну, без этого никак. Конечно. Пойдем в Макдональдс, что ли, или нет? Или не пойдем, или нет? Давайте покупаемся все-таки. Пойдем покупаемся потом. Присядем где-нибудь, поедим. Вот так. У меня очень друг Тимур любит видео такого формата, поэтому постараюсь снимать эти видео почаще, да. Тут пляж даже. Вот рядом с полянкой пляж. Реально. То есть никуда не надо ездить ни на какие курорты. Прям реально прикольно. О, кто-то тут купается уже. Здорово. И плюх. Ой, не вовремя. О, тут драндулеты всякие эти. Кто шезлонги уронил под воду, а? Кто это такой шалун, а? Нахулиганил, и драндулеты все под воду. И мячик под воду уронили. Как не стыдно, как не совестно. Как это не совестно? Кто такой шалун, а? Кто такой шалун? Все повыкидывал в море. О, тут можно мячик погонять. Вот это развлекуха. Как этот мячик можно вынести? У меня же острые уши. Я могу его вытащить на берег. Ну как его вытащить? Драндулеты все под водой. И как мне кататься? Я хочу покататься, может быть, на этой машинке. Мне, может быть, хочется, но не может. Так, ну же. Тут можно кататься. Какие несовестные люди. Бессовестно уронили шезлонги под воду и не признаются. Вот же наглецы. Вот же наглецы. Вот так поплаваем. Вот сколько мусора. Вот тут реально как в жизни. Вот иногда мусорят в море сильно и прям реально. Классно. Сейчас где-нибудь полежим. О, представляете, шезлонги украли. Вот какие негодяи. Шезлонги украли. Ну, давайте полежим немножко. Классненько, конечно. Или нет, но это не точно. Ну, пойдем куда-нибудь погуляем просто. Просто погуляем. Вообще это классно. Мне эта игра нравится. Вот тут мячик. А я хочу погонять его. Иди сюда. Тут еще детская площадка со школой есть. Вот
тут реально все как в жизни. Давай. О, как у меня в школе прям, ну, мяча нет. Оп, давай. Ха, как весело. Оп, можно повеселиться тут. В школу походить. Ну, вообще тут ничего такого нету интересного. Но просто погулять чисто есть. Хочу дойти до этого дома. Ой, тут еще какая-то избушка. Это что за избушка еще? Давайте же посмотрим. Давайте посмотрим, а. Почему бы и нет? Это тоже какая-то избушка. Домик. Тут ничего нет. А вот в другом домике была какая-то картина, что ли, или не картина? Ну, что-то подобное. А это что еще за колонна? О, солнце. О, привет. Здорово как. А вот когда вечереет, оно становится злым. Ну, с одним глазом. О, моя сестра-близняшка, привет. Иди сюда. Ты чего убираешься от меня? Иди сюда. Привет. А давай дружить. Давай дружить. Давай дружить. Привет. Оп. Давай повеселимся немножко. Оп. Ты не можешь скатиться? Ой, а тут реально нельзя скатиться. Тут же это, ну, узко как-то. Тут так весело. Да. Давай вместе на качелях покатаемся. Или ты не хочешь? Давай покатаемся. О, блин. А, не, она не ушла. Вот что значит настоящий верный друг. Друг ведь. Ну, кто-то сидит уроки делает, а кто-то развлекается в ролеплее, да. Но сегодня же пятница, значит, можно и не делать сейчас уроки. Сделаю завтра. Классненько мы тут катаемся. А мне нравится. Я буду в эту игру чаще заходить и друзей сюда приглашать. Будем тут веселиться даже. Вау, как здорово тут. О, как прикольно. Вкуснотень какая. Никогда таких тортов вкусных не видела. Что? Что случилось? Что случилось? Чего? Чего такое? Что? Ой, вот это клавиатура, конечно. У кого-то что-то произошло. Бедненько. О, как здорово. Ну что, мы с вами прощаемся. Уже 12 минут. Лимит 13. О. Пока. Прощаемся со своей сестрой. Goodbye.